Всем привет, меня зовут Денчик. Сегодня мы играем в метель. Мы проходим две главы, а именно Алан и Эмили. Так, доктор и маска рыбака. Ну что, поехали. Так, здесь меня слышно? Спидрон у нас. Ладно, спидрон. Интересно, я смогу код еще ввести? Какой у нас код? 3, 30, 37. Ладно, пофиг. Давайте. Стоп, я ничего не забыл уже? Все, ладно, реально. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Я помню, вот раньше вроде можно было вставать в клетке. Так, или нет? Но видите, вот, то есть... Что-то здесь не так. Оно это... Нам вот отсюда. Видимо, показалось. Нам. То есть все-таки можно было. Ладно, все. Так. Это код. А какой у нас код? 37 37 65 37 это 65. Так, что тут у нас в шкафчиках? Кстати, а что у нас в тисках? Гаечный ключ вроде. Опачки. Мы уже можем, как бы, но не будем. Торез, ну возьмись. Да. Вот это я достал. Кучу всего. Это дверной засов, оказывается. А, мы не сможем. Тогда... Стоп. Черт. Кто это там шумит? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Блин, что с игрой? Нет, стоп. А сразу шумим тогда. Если успеем, у нас будет еще секретный вход. Принес ящичек. Погоди-ка. А можно взять сразу там? Походу нельзя. Здесь не так. Видимо, показалось. Куда ты летишь? Так. Все, у нас есть рычаг. Теперь. Все, можем план. Так. Так. Там уже все сделано. Вызываем. Твою же мать.
Давай быстрее. Ну, сейчас будет. А ну, живо открывай дверь. Да. Я иду к тебе. Да, да. Где ты, черт возьми? Я убежал. Как вот вообще персонаж вот по этой лестнице? Вот реально, вот как он поднимается? Посмотрите, это для детей, что ли? Да реально, вот как? Задвигаем, ползаем. Это у нас будет, наверное, в следующем видео. Или последующих. Вот он, стоит Фрэнк. Тут у нас код нужен, но мы его не будем. Я уже как бы забрал. Вот. Что это сейчас было? Можем посмотреть. То есть вот как выглядела локация без текстур. Ой, это без предметов. Вообще даже не без предметов, а... То есть только вот это готово. Но это просто вот, чтобы мы поняли то, что как бы... Это... Тут кровати нет. То есть разработчики вот так сделали. Выходим. Давайте пойдем к маньяку. Да, эту дверь, оказывается, нужно открыть. И вот он сам, Фрэнк. Вот он стоит. Давайте, ладно, будем идти уже как бы проходить. Опа! Найдем. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела. Мне пришлось перезайти, потому что там вообще какой-то капец был. Ладно, давайте проходить. Это уже 2 глава. Сразу начинаем. Нужно поскорее найти. Кстати, мы будем на секретном концовке. Давайте маньяка вызывать. Нет, Ты что там шумишь? Кстати. Ручка. нужно я надеюсь, он ничего не заметит. Надеюсь. Хлебушек. Какой код? Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 346. Триста 46. Стоп. Погоди-ка. Это я, походу, из-за того, что я дверь открыл. Забыл. Или... Пожалуйста. Пожалуйста. Ну, в Фух. самом месте. 346, да. Триста 46. Тут как раз лом. Нет, тут... Чё ты... Не, ну вы издеваетесь. Смотрите. Я боюсь очень сильно. Нет. А что за черт?
Самое главное то, что я положил ключ. Это самое главное. Так, погоди-ка. Самое главное. Здесь кто-то был? Нету. Ну, вроде все на месте. Так, он ушел. Типа, блин. Что-то вообще не хочется. Блин, вот. Посмотрите, у меня какое-то управление. Вот. Почему-то вот когда без записи у меня все нормально. Вот когда с записью именно вот начинается. Не знаю почему. Но вот так. Кто-то мне может это явление объяснить? Кстати, тут... А почему я этого не знал? Тут зеркала нету. Или оно пропало? Чего? Как вот тут проживается. Дрифтить, что ли, надо? Или что? Так. Стало немного лучше. Ключки. Роняем. Нет, Что там шумишь? Это все же? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Я мог все забыть. Ничего не забыл. Как это страшно. Что это было? А что если я все равно, то есть, как бы... Ты куда вот рулишь? Ну? Я просто побегу в камеру. А что за черт? У меня будет все открыто. Но все равно же сейчас. Он все равно сейчас этот. Я все. Прям тубзика открыл. Кто это там? Да, я же говорю. Можно все открывать. Ну вообще пофиг. похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ну а теперь давайте ему это еще откроем. Ну кроме... Только главное не наступать сейчас капкана. Вот еще можно это открыть, это.
Я вот специально. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Сейчас он осознает. Да. Это из-за тебя он сбежал! И сейчас он пойдет к нам. Разобраться. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Макс уже спускается. Готовимся. Сейчас будет маньяк. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Спасибо. Я уже давно не выберусь отсюда. Сергей, бежим подальше от этого места. Да не бежим, давай посмотрим. Ладно. Короче, вот такой получается. Заперто с другой стороны. Офигеть. Ладно, все, Макс, я за тобой. Все. Хватит на сегодня. Ну что, мы прошли Аун и Эмили. Перехитрите маньяка, избегите из дома, и Эмили ночь в холодном подвале. Потом, наверное, уже когда-то пройдем Юджин и Адель. Кстати, такое ощущение, как будто вот Юджин это уже... Ну, как будто Аун. И Юджин это как будто вот Аун. А Юджин это Аун из будущего. А Эмили это, ну, тоже просто будто преобразились. Ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока. И пишите комментарии.